он наш Высоковский. И на этой сцене он начинал. Вы помните, Ира, ты помнишь ансамбль «Эридан»? Владимир Сергеевич Сергачев, Юра Масленников, Алексей Михайлович Запруднов и он, Валерий Бобров. Встречаем аплодисментами. Валера сейчас придет к нам. Валера, дорогой, эти аплодисменты, слышишь, город помнит тебя. Так, пюпитр. Поставьте пюпитр. Дорогие друзья, я сразу хочу сказать, Валерий, ты не будешь против, если люди будут танцевать под твои песни? Вот. Так что, пожалуйста, поддержите, во-первых. Во-вторых, я вот говорю, я уже давно забыл, с какого я года рождения. А если мы будем забывать какие-то слова при исполнении, вы, пожалуйста, поддержите. Валера поет известные хиты из нашей молодости. Итак, Валерий Бобров. Меня здесь не было, я вообще никого не знаю. Не живут, поэтому я, видите, очки одел, поставил. Да? Ну, спасибо. Итак, дорогие друзья, я буду петь от чистого сердца, как получится, не знаю, потому что уже время, еще раз время. Я вас всех приветствую. Здравствуйте, друзья.